Ярослав Барышев родился 15 января 1942 года в селе Ставрово Владимирской области. В 1963 году окончил Высшее театральное училище им. М. С. Щепкина, курс народного артиста СССР Николая Анненкова, и был принят в труппу Малого театра. Умер 2 июня 2013 года в Москве. Похоронен на Троекуровском кладбище, рядом с могилой актера Льва Борисова.